Кажется, дождь начинается. Обещали грозу. Это гроза или не гроза? Надо теплицу закрыть. Какая тучка. Неужели это пройдет мимо? Нам очень нужен дождик. Но там вот нет. Эти провода. Весь пейзаж портят. Кажется, гроза надвигается. Но какая-то тут портал прям. Если Петькино предположение правильно, то эта туча уйдет за Волгу. Если за Волгу тянет, у нас опять дождя не будет. Был какой-то один небольшой дождик. Ну, что-то там землю, короче, до конца не промочил, грибов не видать. Но боком проходит. За полтора месяца вот так вымахал грецкий орех, который еще в начале июня признаков жизни не подавал. Прирост, ну, наверное, метр. Вот его листочки. Для меня это удивительно. Мухтерской области. Хотя бы зацвел, хоть бы посмотреть, как грецкий орех цветет. На солнце вообще смотреть невозможно. Ходят за мной, как собачата, эти арендованные коты. Мои дельфиниумы. Трехметровые. Сегодня был сильный ветер, почти буря. Я думала, сломает. Нет, стояли они за яблоньку, держатся. Я измеряла 3 метра. Может быть, еще подтянутся. В общем, Петька был прав. Это бывший хозяин. Рыбак, охотник. Что если в ту сторону, то тучи уходят за Волгу. Мимо рота носят чачу, мимо рота алычу. По-моему, все шибло ветром. Господи, середина июля. У нас только лилии зацветают. Только набирают еще. А дождик очень нужен. Вон гортензия такая. Она какая-то несочная. У нее сам цветочек мелкий. Ну вот, небо ясно. Как и не было этой тучи. Ну, 3 минуты не прошло. Ее уже нету. Посмотрела. 3 минут не прошло. Нету. Большая туча-то шла. Это все. Нужен дождик. Зря теплицу закрыла. 2 минуты постояла закрытой. И уже как парит. Кошки даже и не бегали по участку, так? Они знают. Розы жалко быстро цветут. Ну, воды не хватает. Вот эти помидорки у меня в контейнере на улице. Детская радость. Ну, до чего чудесные. Я в теплице не поспели. А здесь вот, пожалуйста, да красивые, сладкие. И перчики тоже красные на улице. Вот это я, наверное, семена ставлю. Ну, может, вот это к нам завернет. Это с Москвы. Есть же выражение. Тучи ходят кругами. Вот они у нас вот так и ходят. И за Волгу. Отбой. Ложная тревога. Цвет дельфиниума синее небо. Это очень-очень мелкие цветочки. Макушка лета.
зацветают флоксы.